Меня зовут Банур Абдиева, я представитель гражданского общества и приехала на тренинг по, по методологии проведения антидискриминационной и гендерной экспертизы учебников и учебно-методических пособий. Я считаю, что очень важно, что Министерством образования и науки Кыргызской Республики принята норма о том, что все учебники и учебно-методические пособия должны проходить антидискриминационную и гендерную экспертизу. В ходе тренинга мы получили целый комплекс различных методов презентаций по выработке именно чувствительности, когда человек смотрит или знакомится с тем или иным учебником или учебным пособием. Вчерашний день как раз-таки был наполнен большими примерами из средств массовой информации о том, в каком ракурсе публикуются, например, фотографии мужчин, женщин, о том, как упоминаются, или о том, какое место, допустим, в печатных изданиях занимают мужчины или женщины, каковы заголовки. Это очень увлекательное и интересное занятие. А сегодня мы посвятили свое время именно практическим упражнениям, где каждый из нас взял учебник. Мне достался учебник, я использовала учебник из интернета на сайте Акипресс. Я взяла учебник для 3 класса с кыргызским языком обучения. Там целый ряд авторов. И за 1,5 неполных часа я проанализировала 43 страницы. Очевидно, что авторы этого учебника очень старались, и вероятно, что они понимали, что есть такая норма о прохождении экспертизы. И количество картинок, количество изображений мальчиков, девочек, оно более или менее сбалансировано, но однако мы видим, что те или иные гендерные роли, закрепленные в нашем обществе, они все равно присутствуют. Например, если мальчиков мы изображаем пилотами, капитанами кораблей, то девочки, они больше всего представлены в домашних тапочках и так далее. То есть, соответственно, мы делаем соответственные установки. А также, например, социальная инклюзия. В одном месте было стихотворение, где речь идет исключительно о мальчиках, кстати, с русскими именами, где они представлены в разных активных профессиях. И, соответственно, сама собой рождается такая рекомендация, чтобы авторы были внимательны и обращали на такие факты из своих учебников большое пристальное внимание. Хочу поблагодарить, потому что это очень важный тренинг, который позволил еще раз окунуться в эту кропотливую работу. И я думаю, что настанет время в Кыргызстане, когда наши учебники будут действительно воспитывать современных граждан, мальчиков и девочек, которые бы не стремились, к каким-то асоциальным действиям со своей стороны, асоциальному поведению, и чтобы в нашем обществе, в конце концов, царили справедливость, мир и гармония.